Когда я набираю сотрудников, для меня главное их человеческие качества. Даже если они не умеют делать работу, я их научу. Работе научить можно. Но если человек сам по себе, у вас ценности разные, это Каким будет бы он ни был проблема. крутым специалистом, Да. вундеркиндом, да, все равно Да. от этого человека хорошего можно и не ожидать. Нет, да, лучше не ожидать. Самый, наверное, для меня яркий пример — это мой сейчас нынешний менеджер. У меня есть Фрэнк, наш самый любимчик. Я его взяла на работу, когда ему было 19. Он 3 месяца меня просил взять его на работу. Я ему говорила, я тебя не возьму, потому что ты учишься там где-то в университете. Да, я даже не знала, сколько ему лет. Я просто не брала на работу студентов, потому что у меня тяжелая работа, очень ответственная. И я всем это говорю изначально, что работа очень тяжелая, поэтому если ты не стрессоустойчивый, то не стоит. Но он меня подкупил чем? Тем, что вот он мне показал свою маленькую комнатку, там 2x2, в которой был компьютер доисторического вообще периода, вот такой старинный какой-то телефон, я не знаю, как кирпич. И он мне сказал, я буду работать просто 24/7. И когда он мне все это показал, у меня, я очень такая, я люблю людей, которые вот хотят... Искренние. Да, у которых есть вот это желание из ничего что-то сделать, что я сама такая бываю. Мощная мотивация, да? Да. Купить новый компьютер, iPhone. Да, потому что я сама... у меня довольно нормальная семья, но финансовой поддержки у меня никогда не было, потому что я никогда не хотела ее. То есть я всегда хотела сама, и, то есть я начинала с полного нуля, и у меня было вот это... Единственное, что у меня было, это были мои амбиции, и было вот это просто... нескончаемый голод до успеха. И когда я вижу это в других людях молодых, для меня это так страшно подкупает. Я взяла его на работу и ни разу не пожалела. Он у меня стал менеджером спустя пару лет, и на самом деле он не разочаровал никого. Очень-очень классно как его работает. Зовут? Фрэнк. Вам большой привет. Скоро увидимся, да? Да.